Привет, я Максим Кардозу, а это Кардозу Ньюс. Здесь я рассказываю об интересных новостях, которые недавно прочитал. Все очень субъективно, это личное мое мнение. Ну что, бардыбытушки? Разгар лета, друзья, в Якутии стоит настоящая жара, и начнем мы тоже с жарких новостей, просто ход. Посмотрите вот на эту фотографию, она возбудила огромное количество аудитории, причем не только в Якутии, но и попала даже в федеральную повестку, это Наталья Корякина. Но, конечно же, все начали говорить об этом снимке не из-за прелестей Натальи, а там действительно есть на что засмотреться. Так вот, многих возмутило то, что эти прелести прикрывает, скажем так, то есть полицейская форма. Своим хейтерам Наталья объяснила, что таким образом она хотела поздравить сотрудников ГИБДД с их профессиональным праздником, так сказать, скрасить их серые будни. Но полиция не оценила. Девушку задержали, допросили. Фрагменты допроса можно найти в интернете. Поясните, вот где вы приобрели форменную одежду сотрудника ДПС? Так, где-то в аренду дают, это везде. То есть вы в аренду взяли? Почему это везде дают? Там в Инстаграме, там все есть. Не только там ДПСника пожарить, все такие. Да? Ну и по словам самой Натальи, ее задержали на 2 суток. Полную информацию можно найти про эту историю на ekt.ru. Ссылочку я оставлю в описании. Там Наталья дала большое интервью моим коллегам, так что можно пройти по ссылке и ознакомиться, и сделать свои выводы. В общем, я не буду на этом останавливаться. Так вот, полицейские пытались выяснить у Натальи, настоящая ли эта форма на ней надета. Потому что если она настоящая, то это вроде как нарушение закона. Наталья говорит, что нет, это хэллоуиновский костюм. Но помимо этого правоохранители нашли около 30 неоплаченных штрафов за нарушение правил дорожного движения, и в любом случае Наталья оказалась виновата. Многие в соцсетях начали под этим фото возмущаться, мол, это полицейский беспредел, как вообще можно так с женщиной обращаться, отпустите ее немедленно, не держите вообще в заключении, это лишь безобидная фотография, что тут такого? И действительно в интернете можно найти огромное количество других фотографий горячих женщин в полицейской форме. Я не буду здесь представлять вам, показывать примеры, потому что YouTube меня забанит, но там фотографии просто такие, что без слез не взглянешь, и эта полицейская форма, она вроде бы должна прикрывать, но она ничего не прикрывает. Но при этом этих женщин, я уверен, наверняка полицейские не ищут, не задерживают и не допрашивают, и не пытаются им вменять штраф или какое-то нарушение за то, что они так сфотографировались. И здесь я задумался. Вообще, действительно, права ли Наталья или правы полицейские? Можно ли надеть на себя форму полицейского, если ты таковым не являешься? Так вот, друзья, оказывается, это действительно незаконно. Я вам сейчас даже зачитаю, сам воспроизвести это не смогу. Кодекс Российской Федерации об административных правонарушениях, статья 17.12. Незаконное ношение форменной одежды со знаками различия, символикой государственных военизированных организаций, правоохранительных или контролирующих органов. И в этом случае предусмотрен штраф от 1000 до 1500 рублей. То есть, если вы не полицейский, форму надевать вы не имеете права. Настоящую, я подчеркну, настоящую. Но если это маскарадный костюм, то смело его можно покупать и носить. Например, если вы хотите выступить в качестве стриптизера полицейского, то законом это не ограничено. Ну, это так, информация, если кто-то интересовался. Причем это реально работающий закон, и по которому задерживают людей и штрафуют. Так, например, весной в Москве задержали мужчину. Вот, посмотрите на это видео. Ну и правда, действительно, становится как-то подозрительно, странно как-то ведет себя этот полицейский. Что это, так сказать, за страстные танцы средь бела дня? Ну, вызывает вопросы, действительно. И вот его коллеги, другие полицейские, тоже обратили на это внимание, такие, что, ну-ка иди сюда, мальчик. Ну и выяснилось то, что это действительно никакой не сотрудник правоохранительных органов, а это, я сейчас вам скажу, это Петр Верзилов, известный активист, он входит в группу Pussy Riot. Да, друзья, в Pussy Riot не только женщины, там есть и мужчины. Вот это поворот!
Я, конечно, не оправдываю этого Верзилова ни в коем случае, но очень забавно звучит мотивация. То есть он переоделся в полицейского. Почему? Потому что это все происходило во время жесткого режима самоизоляции в Москве, когда никому практически нельзя было выходить из дома, а ему очень хотелось, а собачки рядом не было, с которой можно было погулять. Так вот, он решил, хочет подышать свежим воздухом. У него в шкафу валялся костюм полицейского, он его надел, чтобы прогуляться, чтобы его никто не останавливал. Ну и далеко, кстати, он не ушел. Его задержали всего лишь в полукилометре от его дома. Ну и что-то мне подсказывает, он совершенно не расстроился. И вообще ему не впервые быть оштрафованным по этой статье. Еще в 2018 году во время финального матча чемпионата мира по футболу в Москве, в Лужниках, он вместе со своими соратницами из Pussy Riot выбежал в полицейской форме на поле. Наверное, многие этого не заметили, но можно найти видео этих моментов и фотографии. То есть они хотели устроить какой-то перформанс. В общем, на поле сорвать игру. У них не совсем получилось, потому что сразу же за ними побежали другие полицейские. Но вот эта их форма полицейская, в которую они были облачены, она помогла им преодолеть множество кордонов и подойти прямо к бортику и вообще выбежать на поле. Это же немыслимо на чемпионате мира по футболу. Вот такое доверие было у волонтеров и у охранников к форме полицейской. Ну и здесь действительно можно задуматься о том, что, переодеваясь в полицейского, мошенники таким образом пытаются сознательно обмануть людей. И много таких случаев, когда вот действительно преступники надевали на себя полицейскую форму, приходили, например, к пенсионерам и каким-то мошенническим способом вымогали у них деньги. Такие есть истории, я не буду на них конкретно останавливаться. Если вы хотите, можете почитать обо всем этом в интернете. Там полно таких историй. Кстати, если вернуться к нашей героине, к якутянке Наталье Корякиной, то пока ни о каком штрафе там речи не идет. Я так понимаю, следствие только начинается. И вот эти вот 2 суток, на которые ее задержали, тоже информация, я так понимаю, не подтвержденная. Я не могу там быть уверен на все 100%, это только с ее слов. Так вот, по этой инфе она еще легко отделалась, потому что за ношение полицейской формы можно вообще загреметь, оказывается, на 8 суток. Так произошло с одним актером театра «Современник», это Московский театр, Дмитрием Смолевым. Он для одного ролика переоделся в полицейского и изображал пьяного правоохранителя. Вот посмотрите. Товарищ сержант, а что с вами происходит? В смысле? Ну, вы не в самом адекватном состоянии, по-моему, находитесь. Что мне адекватно? Что? Ну да, картина такая малоприятная, у него там слюни текут, он еле разговаривает. В общем, это не понравилось не только многим зрителям, но и полицейским. Прям удивление какое-то. Так вот, после того, как этот ролик появился в сети, целую неделю правоохранители столицы искали этого человека. Кто же это? И нашли. Ну, задержали и вменяли ему 8 суток. Вот так. Актер, конечно, пытался объяснить, что это лишь игра, это вот для блогера, это такая вот шутка, что это все несерьезно, да, что это кино практически, это искусство, в конце концов. Но ему никто не поверил. Ну, селяви, как говорится. Вообще образ полицейского — это такой лакомый кусочек для актеров и для многих блогеров. Вот и нижегородский блогер Илья Молодцов не мог пройти мимо и записал ролик. Причем я не скажу, что он мне понравился. Там он бегает, значит, по проезжей части, матерится, останавливает машины, пристает к детям, к людям, там пытается проверить их на алкоголь, наркотики. Давайте посмотрим фрагмент. Ничего не употребляете? Нет. Алкоголь, наркотики? Нет. Ксинус употребляете? Нет? Нет. Все нормально, ну-ка дыхните. Дыхните, не чувствую. Еще, да нормально прям. Да полной грудью. Выдохните. Действительно, это все выглядит ненормально. Но это действительно как-то все очень странно. И мое личное мнение, за вот такие пранки, за такие, наверное, изображения полицейских, использование настоящей формы нужно как раз и штрафовать. Если вы досмотрели до этого момента, вы большие молодцы. Потерпите еще чуть-чуть историй про полицейскую форму и мошенничество. Вот посмотрите на этого парня. Ему 17 лет. Он, значит, переодевался в форму полицейского и
знакомился с другими полицейскими. Говорил: чуваки, привет, я свой, как дела? Там в его окружении оказалось около 100 сотрудников правоохранительных органов. И все они действительно искренне верили, что этот подросток, он их настоящий коллега. А обманывал всех он больше года, вы только представляете? То есть его арестовали в 17 лет, когда ему было, то есть начал он в 16 или даже в 15. То есть это как это происходило? Он, то есть, всегда мечтал быть полицейским, но там пойти учиться в колледж было еще рано, и он подумал: да ну его, я вот это вот сейчас наверстаю самостоятельно. Купил себе форму и начал вот, значит, в соцсетях знакомиться со всеми полицейскими и дружить с ними. О чем они ему там рассказывали, в какие они его тайны, так сказать, посвящали, может быть, следствие даже. Это неизвестно, это действительно, ну, как-то не очень нормально. Причем даже он участвовал в каких-то спецоперациях. Вообще рука-лицо. И причем во всех статьях, которые написаны про эту новость и про этого парня, говорится, что он даже давал какие-то советы своим коллегам, и они были дельные. Вот такой он был авторитет. Ну, блин, я не знаю, как можно поверить подростку, что он полицейский. Хотя иногда сейчас такие подростки бывают, что так выглядит, как будто бы им 40 лет, и они 10 из них отдали работе на ядерной станции. Ну и напоследок, друзья, закруглим всю эту полицейскую историю еще одним случаем из Якутска. Значит, некоторые молодые люди решили, так сказать, запечатлеть себя в искусстве. Угу. Ну, на фоне чего? На фоне, конечно же, символов правоохранительных органов. Они залезли на машину ДПС и начали на ней фотографироваться. Ну и нетрудно догадаться, что это не понравилось полицейским. Конечно же, всех вычислили, всех нашли, привели в участок и допросили. И там вот эти люди признаются, что они, да, выпили, да, вот у них появился такой порыв. Ну вот, совершили поступок о алкогольном опьянении, то есть административное правонарушение, залезли на государственное имущество, то есть на транспорт. В сети было выложено на мою личную страницу в Инстаграме. Все-таки есть что-то притягательное, видимо, в форме, да, если люди так стремятся ее на себя надеть или вот сфотографироваться с машиной полицейской, ну, причем в каком-то затуманенном сознании. В общем, мораль сей басни такова: не надевайте настоящую полицейскую форму, если вы не полицейский. А если это карнавальный костюм, то можно. На этом у меня все. Я Максим Кардозо. Подписываемся, ставим на колокольчик, оставляем комментарии. Давайте поддержим действительно канал. Если вам понравилось, оставляйте комментарии. Если вам не понравилось, тоже оставляйте комментарии. Это все продвигает вообще видосики. Вот, я вас очень об этом умоляю. Прошу, пожалуйста. Друзья, и до встречи. Пока.